Это вы сами пишете? Вы? Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Моя а батарейка Какие батарейки? Вот там же питание включается Шнурок он торчит Я понимаю, понимаю А, а здесь а то USB. USB Да, да, разумеется Да А почему такие пазлы? Они все тут... А вот все есть, да, я считал. За десятку забыл. Ну давай. А вот такие кастрюльки почем? 4 литра, 3 литра. А в какую цену? А это 500 литров. А если все? 650. 650 гривен на пункт. Понял. А какую цену такие? One собирать оборотни. положить. Ну, вот сюда. А сколько коштует такой саквояж? Я съест, я а сколько? 150. 150 гривен. Даже на дорогу полуходила. А руки старые там, чего? Роутер, якутина. Какую цену, да? да. А вы сами скажите мне, ладно? Я бы соседка мне отдала. А я не успела, ну как бы нет такого. Не забирайте. Сколько вы стоит должно? Ну, примерно. Открывайте, проверяйте, там инструкция, все, там, чешу, там, она, короче, отдала мне, уехали у нее все. Есть там хоть? А есть там, годите. Сейчас. Хоть Он есть, все одна коробочка. Там, наверное, еще и другой. А? Вот. А? О, нет, нет. И вообще без блока питания. Ага, но, наверное, Понимаешь, коробочка с другого. Коробочка не то? Ну, коробочка с ага, белого, А Да берите за сколько хотите. Так вы мне не нужен, что А что а это такое получается? Это унылое говно. А -а -а -а. Прошлого века, а понял? я тащила, на Ну, я рекомендую выкинуть. Понятно, хорошо. О, а сколько коштует вот эта штука? У ца вот штука, сколько коштует? Ну, а вообще, сколько вы она нахожу. стоит? Цикава такая? Да. А скільки ця штука стоїть? 500 гривень. 500 гривень І можна ткати, да? так? Це не ткали, це воно нитки, нитки набирали сюди. Ага, Понял, понял. Ну це нас на дачу. Іли або... в кафешку Я якусь в кафе. там поставити, щоб було для інтер'єра. В інтер'єрі, знаєте, єс. Сут... Царське село в Україні, в Києві, ресторан. Ага, так. Да. Ота там моїх інтер'єрів 10%. Купони на карбованці. О, це вже трізні, я їх пам'ята. ти мені не Добре. А в цены цену эти картины? 5-5,5 5-5,5 Вы блогер, не, не это самое Я ценитель искусства но. А банки по чем? По 10 гривен Штучка? Да 10, 10 гривен а, штучка Смотрите, давайте, если вы все набираете, договоримся Ну пожалуйста, забирайте Так они мне не нужны, но мне интересно было почему. Смотрите, смотрите, это я так сказала, если вы их все забираете, да, да. тогда мы договариваемся, для начала будем считать сколько их, мне надо от них избавиться, потому что они мне на и не нужны, а вам надо так беречь, давайте считать. Да считать то можно, но мне тоже не надо, а было интересно почему.

А сільки коштує? 200. 200? 200 гривень. Заготовка там стоїть. Ну, ну тупенька, так що можна ну, да. дітям дати погратися. Да, да? так, так і було це для карнавалу колись купляв. Клас. 200 гривень. О -о -о. Я навіть по повністю доброму. Джек ворогів комплект одягу. І самурая одягу є комплект. Я б собі купив, якби чуть помаложе був. А це кого цей кусочок стоїть? 400 гривень. Там піна була тільки без рами. У моєї бабусі такий був. Це портрет був, який тут всі рамки дали. Понятно, понятно. Интересно. Это у вас турочка? Да? Да. А она нередко, если на газ поставить? Да. Не знаю. Это, это видимо для песка. Ну это горячего. А, -а, а газ... сколько кошти это стоит? Такая 30 гривен. 30 гривен. На газе я даже не знаю. Ну, для, для песка я на 100 просил. За 20 заберу. Хочется? Я <связать> да. За 25. А сколько таких глаз кошти? Будет 20 гривен. 20 гривен. Это, Турция. Турция? Да, я знаю, я так и бачу уже. А скажите, а сколько это велосипед? Три тысячи. Понял. Три тысячи за велосипед. Евробайк. Пожалуйста, а можете фартух показать? Сказать, почем он? Вот и фартушок. Новенький. За десятку можно забрать? Ну, что за покажи, чтобы я его подивился. Давайте я на Да не, покажи просто, я буду бачить. Ну, а зачем? Забираю. Значит, буду Дай теперь только попробую сказать, что я не буду готова. Да, ты не можешь ну, колонки дыреньки дырянь, не надо. Колонки рабочие. Рабочие, да, но динамик порвался.

20 штучка. Без разницы. Здоровый, маленький, да? Потом да. ну, поговорим, если вы... А вот все здоровые медальки. Это по 100. Это тяжелые. Есть по 50, есть по 30. Это тяжелые. Вот эти, вот эти вот это 200, а это 150. Это золотая, это серебряная. Ага. Это серебряная. Все она типа 150, а у тебя золотая. 200. Ну, можно поторговаться, если ним вы... нужно. И вы, вы не, не, спрашивайте, спрашиваете, просто ценами. Да, если если что-то интересует, будем торговаться, это -то... Да понятно. Симоненко наш президент. Про Симоненко есть. Это медпрепарат, это работник, там еще есть медпрепарат завод, заводская, это это Киевские заводы, так называемые. Понял, понял. Киевские, есть Харьковские заводы, вон там, и есть это самое, рули. Давайте. Это фонарик, скидочку сделайте, заберу там, за 250 заберу. Сейчас я посмотрю, это мне дали продать, Подавиться. что тут написано. Фонарь. А и, Да, это я подавлюсь на него, же он там Нет, мы сейчас да. его проверим, он у меня есть куда. Это новый, он не пользованный. Ага, я здравствую. Сейчас. Фонарь, да? Да. 250, угу. да? ведь 50, а -а -а. я сейчас 200 дам. Тебе ничего уже, все с тобой, да? Опа. Хорошо. Что ты Я не понимаю. О, можно О -о -о. мне. А сколько у тебя статуэточка? Это 450. 450. 450. Это же... У нас фор... гипса? Чи нет, не, это же... Это самое... Смотри, железный. Ой, давайте сюда. Это для свадьбы, видите, кольцо одевать. А что, а чего она працюет? Стоп сейчас вставим в Павербанк. Господи. У меня дома точно такой. Так удобно. Так, так упасть, а ч говорю, там аккумулятор светишь, вот. что, -то. что -то. он легенький. Ну, хорошо. Сюда. Ну да, но я же не буду с пауэрбанком ходить сюда. Нет, вы его зарядите дома и все, он хватит на трое суток. На неделю. У меня долго. Месяц лежал, а дело он заряженный. Смотрите, вот, почти. Я хочу прав, чтобы вы посмотрели, что он работает. Поэтому я взяла павербанк. Светит? Нет, не видно. А у вот сейфа, да. Не сейчас включу. Там девица, там должны быть же батарейки внутри. Понимаете? Я хочу знать, если вы на батарейке. Почему батарейки? Ну, потому что он легкий, И, как бы был там. Не закрывайте оком... никаких батареек. Это... Дайте я подойду. Я уже занял. Да он у пок... меня дома. Он такой. покуда зарядку не возьмет, то да, не загорится. он не да. Можно я гляну нету. на него. Да. Я уже вам деньги за него отдала. Вы мне не даете в руки его посмотреть. Нет, так я говорю, что батарея-то прямая. И он зарядился от повербанка. Вот надо, чтобы время под... Хоть 10 минут пусть зарядится. От аккумулятора работает. Вот. Все, подходит. Забираю. Подходит? Да, берите, этот проводок со мной. Нет, Выдер... это, это ваш, я его вытянула. Выдернить коробочку нет, я забираю. Вот. Все хорошо, да. Вот. Закрываю. Не, винт очень срочный. Мы просто богато понабирали дома, а сейчас... Мне подходит. Это Дон, Хи... Дон Кихот? Нет, это Танкистадор. Танкистадор? Да. Красивый. А ты кронштейн? 1700. 1700. Это ручная работа. Чи на заводе. Я красивый, я разница, я как работа. Эти детали съемные, руки съемные. Ага, понял, да, да. Шевелится. Шляпу снимали. два, наверное. Да, продаем все, что хочешь. А почем стиральная машина? Пятьдесят гривен. Я тут лампочка 12 вольт, зато был ученый, взял вилку двухстороннюю, автомат вилку, там вилку, там этот, туда включил. И у меня квадрат 40 ватт, и две лампочки, это ледовские, и две лампочки по 18. -й. Ну так 70 ватт, конечно, как будто обычную светлую службу, Сколько аккумулятор пишет? А? Аккумулятор почем? 1800, а джем аккумулятор. Он был на хранение, это не использовал. 1800, понял. Ну такой вкус, знаете, где-то вот на стоит Понял, 1800.